Итак, устраняем шумящий, свистящий звук ветра при работе вентилятора. Вот здесь вот есть зазорчик маленький. Через него воздух уходит при работе вентилятора в салоне. И такой звук свистящего ветра возникает. Надо просто взять и назад сдвинуть вот эту вот резиночку. Вот так. До упора. Она постоянно слазит обратно. Поэтому надо ее как-то зафиксировать. Вот она сейчас уплотнилась. Надо сюда какой-то упор поставить, чтобы она туда не съезжала. Эта резинка, она короче, чем надо.